Здравствуйте, мои дорогие королевы. Давайте посмотрим. Пятница развратницы. Давайте посмотрим, какой мужчина на пороге. Кто идет в вашу жизнь, ближайшее знакомство, взаимодействие, встреча, свидание. Новый или бывший на пороге. Итак, 4 королевы. В описании под видео будет ссылочка на тайм-коды на всех 4 королев. Напомню, королева жезлов, огненные знаки, Овен, Лев, Стрелец. Королева пентаклей, Телец, Дева, Козерог. Королева мечей, Весы, Водолей, Близнецы и королева кубков, Рыбы, Рак, Скорпион. Можете смотреть по основному, по асценденту, а можете, если вы привыкли по вариантам, смотрите по вариантам. Ну, а вообще резонирует или нет, насколько это похоже на вас, насколько это вообще возможно с вами. Да? Итак, давайте смотреть. Поставьте на паузу, если вы не выбрали. Посмотрите в описании ссылочку на мой второй канал. Приглашаю и туда. Благодарю вас за лайки, за комментарии. Огромное спасибо, что поддерживаете канал. Итак, я приступаю. Королева жезлов. Огненные знаки. Давайте смотреть, куда бы ее так положить. Да я ее положу, наверное, сюда. Передвину, чтобы она мне не мешала. И давайте посмотрим, какой же мужчина идет в вашу жизнь. Так, торопятся карты. Или я тороплюсь. Или я тороплюсь. Если для вас слишком долго, но мне нужно подготовить колоду, я чувствую, когда нужно остановиться, перемотайте. Итак, какой же мужчина идет в вашу жизнь? У меня такое ощущение, как будто к вам возвращается пажик пентаклей, которого вы ждете. У кого пажи? У кого мужчина моложе? У кого босоногий мальчик? Возвращение пажа пентаклей, которого вы ждете. Сейчас посмотрю еще одну. Если будет король, не будет. Да, вот пришла информация о том, что вот он, пажик, которого вы ждете. Возвращение и ожидание. Ну, тут явно картина маслом просто. Картина маслом. А до этого, судя по всему, скажем так, это немножко предыстория. А до этого, судя по всему, да, мужчина выбирал из нескольких возможностей. У вас с ним была какая-то встреча, свидание. Он пытался вас добиваться, но повел себя как-то некрасиво, фамильярно. И при том еще и дал понять, что я как бы востребован, у меня еще есть и другие претенденты. Очень похоже на это. Да, познакомились вы, возможно, через интернет. Да, вы закрыли сердечко и сбежали от него. Ну, вот такая предыстория. Не знаю, для кого это сейчас история. Узнали себя, значит, это ваша предыстория, да? То есть и вы решили, нет, дорогой, ты разобьешь мне сердце. Тут явно, смотрите, тройка кубков, мужчина, ходок и общение через интернет. Знакомство либо на сайте знакомств было, либо же, да, вы просто видите, что он очень тщательно и активно общается еще с кем-то. И здесь этот пажик, вот он почему и пажик, да, он незрелый мужчина, возвращается к вам снова. Но вы-то его ждете. Ждете ли вы его, или он ждет возвращения к вам? Может быть, он уехал, да, может, командировочный какой-то, может быть, разъездной характер. Давайте спросим, кто кого ждет. Вы его ждете? Или он вас? Ну, я бы сказала, он более заинтересован, он прям влюблен, а вы, ну, как бы, может быть, было бы интересно, что он там мне расскажет. Потому что все же паж кубков – это приятное общение. То есть, судя по всему, у вас совершенно разная заинтересованность друг в друге. Вы относитесь к нему как к пажу, как к незрелому мужчине, с которым, ну, может быть, флирт какой-то возможен. Он же уже влюблен, потому что здесь король кубков, у него более сильные чувства к вам. Скажем так, да, может быть, поэтому и вы где-то заинтересованы, и он очень заинтересован. С чем придет, что будет предлагать? Давайте посмотрим. То есть, если человек возвращается, значит, он будет что-то, ну, как-то предлагать, что-то говорить, что-то. Да что ты вернулся-то? Что ты возвращаешься? Замечательно. Вы когда сбежали, он пошел во все тяжкие, начал привлекать к себе внимание. Его что-то как-то никто не выбрал, что ли? Ну да,
Интересно, девки пляшут, да? То есть тут вот мне нравится сегодняшний этот настрой наших карт. То есть они говорят правду. Как бы больно вам это ни было, хорошо. Что он хочет от вас? Так, но здесь хоть и выпала карта свадьбы, но я думаю, что здесь все же он за вами наблюдает. Он понимает, что вы, скорее всего, заинтересованы в каких-то более серьезных отношениях, чем он может вам предложить. Естественно, дьявол, девятка кубков говорит о том, что он хочет вас, заинтересован, но он будет по иерофанту поступать как-то правильно. Он для себя то ли нарисовал сценарий, то ли он понимает, как нужно с вами, да, то есть какой-то план действий у него есть. И здесь он очень хочет вас, жаждет, но по иерофанту нужно двигаться, да, нужно двигаться правильно, нужно двигаться согласно сценарию, каким-то догмам, может быть, да, когда есть какой-то процесс ухаживания. То есть он знает, вот есть правила, на первом свидании мы знакомимся, на втором держимся за ручки, на третьем целуемся и так далее и тому подобное. Это может быть лично его сценарий, это может быть общепринятый, я не знаю, в вашем регионе, либо же, как он себе там нарисовал. По дьяволу, конечно же, искушен, хочет, жить не может, прям горит у него все. И семерка жезлов, конечно, бы хотел с вами встречи. То есть, судя по всему, мужчина оказался не востребован, где-то что-то зачесалось, загорелось, и он решил, что почему бы не вернуться к вам. Я злой таролог, вы меня знаете, да, я не буду тут вам рассказывать о розовых единорогах. Давайте спросим, какие у него чувства к вам, и тут станет все ясно и понятно. Да, король кубков говорил о том, что он в вас заинтересован, но и заинтересованность бывает разной. Итак, ух ты. Знаете, карта смерти, скорее всего, говорит о том, что после вашей последней встречи произошла какая-то трансформация. Четверка кубков в данной колоде говорит о том, что он будет галантным кавалером, потому что вы королева кубков, потому что вы достойны лучшего, потому что вы та женщина. Кстати, он король кубков, да, там выпал как король кубков влюбленный, а вы как любимая женщина. Очень похоже на то, что он пересмотрел свое отношение к вам. Давайте спросим, почему? Что его сподвигло на это? Он долго взвешивал. Пора переходить на новый уровень. Он действительно слишком долго, скажем так, он погряз вот в этих каких-то знакомствах, в этих общениях в интернете. Это может быть действительно сайты знакомств. Справедливость и правосудие. Здесь, может быть, вы ему по себе, он так решил. Здесь, может быть, он долго взвешивал, и потом вот как раз, да, страшный суд говорит о том, что куда я качусь, и к чему это все придет. Пятерка пентаклей, да, это бездуховные отношения, это вот переписка постоянная, а к чему это все придет? Пора переходить на новый уровень. Все-таки страшный суд – это карта, когда ангелы трубят, когда нужно принимать решения важные, когда необходимо отношения переводить куда-то. Хорошо. Давайте смотреть. Наверное, какими он видит ваши отношения в перспективе. Будем сегодня мужчину гонять. Я злой таролог, я не верю мужчинам. Я шучу, конечно. Если они любят, то они любят. А если они водят за нос, то зачем подвергать себя стрессу? Правильно, мои хорошие? Итак, давайте посмотрим. Какими он видит ваши отношения в перспективе. Трудно сказать. Во-первых, у него, судя по всему, не очень хорошо все было с интимом. Здесь он либо стеснялся женщин, либо у него проблемы с потенцией, либо он никак не мог найти партнершу, либо вот эти все поверхностные знакомства приводили к тому, что на утро ему стыдно было в глаза смотреть женщинам, да. А вот с вами как-то гармонично. А с вами как-то, знаете, как в унисон.
И он хоть и был холодным королем мечей, может быть, да, но все равно он увидел в вас что-то. Единственное, что между вами есть какой-то третий фактор. Либо мешают дети, либо мешают родители. Это не карта треугольника. Это есть что-то, что мешает. Ваш ребенок, его ребенок, мама или папа, которые лезут в отношения, сестра, которая вечно дает советы, либо лезет, да. Он готов действовать, вы ему очень нравитесь, он за вами очень наблюдал, действительно, внешне вы очень и очень привлекательны для него, он прям за вами подглядывает. Ну что за третий фактор? Кто мешает? Ну то, что он бросил вас, ушел, да, то есть тут может быть такой, он подглядывает и здесь подглядывает. Здесь может быть ревность, кстати. Да, король жезлов тогда может говорить о том, что он горит ревностью, потому что он за вами наблюдал. Может быть, вы где-то уже с кем-то видел вас где-то. Может быть, он видел, что вы тоже так как бы, да, не ждете особо. Уже начали где-то встречаться с кем-то, либо знакомиться с кем-то. И он прям загорелся. А что между вами, то, что как бы он дал понять, что ну все, конец, дорогая, до свидания, да, то есть последняя ваша встреча, либо вообще, да, ваши встречи закончились ничем, он ушел. Ну что ж, давайте смотреть, как всегда, последний вопрос. Если вы дадите ему шанс, куда придут эти отношения? Опять пажик. Двойка кубков, взаимная любовь, примирение. Туз жезлов, огонь, страсть, интим. Ну а пажик, он будет вас добиваться, он будет бегать к вам на свидание. Но опять же пажик. Но он может быть действительно моложе вас. Тогда он и будет пажом. Хотя он здесь у нас и королем кубков проигрывался, и королем жезлов, и королем мечей. То есть взрослеть ты не собираешься. Ну, тут скорее на вас будет все, да. Он будет предлагать интимные встречи, все будет зависеть от вас. Взрослеть придется вам, либо тащить его придется, да, то есть вы будете решать, нужен он вам или нет. А он? Вот как был пажом, так и останется. Вот я злой таролог. Хотите обижать, хотите нет. Вот как был пажом, так и останется. Так и будут гульки, так и будут женщины типа за него драться, он за них драться. Смотрите, здесь мужчина добивается женщину, здесь женщины за него дерутся. Здесь он весело проводит время. Поэтому вы здесь явно то ли осознаннее, то ли старше. Вы королева жезлов, он пажик жезлов. Поэтому выбор, конечно, за вами, можете попробовать. Это же общий расклад, не забывайте, что он может проиграться не на все 100%, но тем не менее. Вот такой мужчина у вас на пороге. Я вам желаю удачи, всего наилучшего, взаимной любви вам и поменьше пажиков. Давайте посмотрим, что ждет королевы Пентаклей. Итак, вариант королевы Пентаклей. Земные знаки, я вас приветствую. Давайте посмотрим, какой мужчина идет в вашу жизнь, какой мужчина у вас на пороге, с кем будет ближайшая встреча, знакомство, взаимодействие, звонок, сообщение, новый или бывший. Что-то не торопится мужчина в вашу жизнь. Явно вам сейчас не до знакомств. Ни одного короля нет. Прячутся. Вот он, король мечей. О, очень похож на то, что бывший. Ну, как бы бывший. Не факт, что бывший. Король мечей может быть воздушного знака мужчина, да, мужчина, которого вы отвергли. Это может быть просто знакомство. Это может быть какой-то сосед, который к вам там подмигивал, да, пытался соблазнять по дьяволу, а вы его как бы отодвинули хорошенько. Да? Король мечей воздушного знака, мужчина военный, в форме, в униформе, а бывший может быть с колющими, режущими работающий. Ну, буквально айтишник, да, с металлом работающий, юрист тоже может быть, там, я не знаю, карательные органы, в форме работающий, да, пожарник какой-нибудь, вот такой мужчина
С чем идет, будет соблазнять. Опять чем же? Давайте спрашивать. Мужчина, которого вы отвергли. Ну, я же говорю, это может быть какое-то шапочное знакомство, кто-то вам подмигивал, кокетничал с вами, флиртовал, а вы сказали: акстись, акстись, мальчик, ты о чем? Ага, карта звезда. Нет, здесь явно было предложение серьезно надолго, либо между вами расстояние, интернет-знакомство тоже может быть. Вот, карта торопится, да, рассказать. Так, один из тех, кто пытался, то есть вы к нему относитесь как к одному из тех, кто пытался вас привязать, получил по лбу, а он продолжает вас добиваться. То есть какой-то назойливый поклонник, здесь иначе и не сказать. Не нужен он вам абсолютно. Сейчас буду спрашивать, заинтересованы вы будете в нем или нет, потому что, ну, как бы ближайший мужчина на этом расклад и закончится, да, он вам 300 лет не нужен. Итак, нужен ли он вам, заинтересованы вы в нем? Так, перевернула колоду. Знаете, вы где-то пересекаетесь, он за вами наблюдает, и вы это знаете. Но тут явно есть какая-то конкуренция. Он либо женат, либо же вы понимаете, что за него там девчонки дерутся, и зачем он такой экземпляр, да? То есть я не вижу. Ну, а вы согласны драться за него? Как вы к нему относитесь? Двойка кубков, а вы не против. Пусть бегает, добивается. А я буду сбегать от него, пусть догоняет. Ну, и мы пообщаемся как бы через интернет. Я так думаю, у вас какое-то общение есть через соцсети, потому что это карта соцсетей, да, каждый сидит в своем окошке и друг другу кубки передают, а это звонки, сообщения, чувства, эмоции, делиться комментариями, лайками и так далее. Поэтому вы как бы заинтересованы в том, чтобы он был одним из ваших поклонников, но не более того. Давайте спросим, что будет предлагать, чего будет снова возвращаться. Он думает, что вы его ждете, он хочет вам похвастаться чем-то, будет звать на свидание. То есть здесь тройка пентаклей говорит о том, что посмотри, у меня пресс, у меня бицепсы, я нравлюсь девчонкам, у меня это, у меня то, кто-то машиной, кто-то деньгами, кто-то будет чем-то хвастаться, да, и будет звать по десятке кубков. Выходи на балкон, буду хвастаться своей машиной, буду хвастаться там, я не знаю, кто чем, да, кто на что гораст. Кто бицепсами, кто машиной, кто кроссовками, а кто может зажигалкой новой. Ну, то есть все зависит от уровня, да, чем мужчина готов перед вами похвастаться. Он почему-то думает, что вы его ждете. Хорошо. А ждете ли? Ну, как бы мы посмотрели. Хорошо, давайте посмотрим его чувства к вам. Он к вам вообще что-то испытывает, чтобы вы уже, ну, либо уже послали окончательно в сад, либо рассмотрели такой вариант. Что он к вам чувствует? Ему приятно с вами проводить время. Вы ему очень нравитесь, особенно грудь. Но вот как-то, да, явно сердце разбитое мужчины. И он ведет себя рядом с вами как пажа. Готов общаться, созваниваться, переписываться. Но вот как-то сердце закрывает, либо вы ему разбили сердце, а пажик, конечно, говорит о том, что да, вот он чувствует себя недостойным вас, либо общения с вами нет в недостаточном количестве. Ну, тут как-то, да, двойка мечей и пажик может говорить о том, что не идет так, как он хочет, либо же не получается, какое-то неналаженное, либо же он рядом с вами с разбитым сердцем чувствует себя незрелым. Тоже такое. Иногда, может, мужчина там теряется и начинает глупости говорить. Тут об этом. Давайте посмотрим. Ну, чувство мы посмотрели. А каким он видит ваши отношения в перспективе? То есть будем сейчас гонять его по полной, чтобы определиться, не обманывает ли он вас. Каким он видит, если вдруг что-то. То есть ты же возвращаешься, ты же что-то приходишь, что-то хочешь, каких-то отношений. Вот какие ты видишь отношения с нашей королевой Пентаклей в перспективе? Не, ну он понимает, что все равно быть холодны, недоступны. Королева мечей, ему нравится ваша, возможно, холодность, либо же ваш ум. Он готов
взвалить вас на свои плечи, готов помогать, но это может быть, давайте я привезу, подвезу, поговорим, тебе надо что-то решить, я могу найти знакомых, да, вот что-то такое. Но он все равно чувствует, что вы останетесь королевой мечей, а он останется отшельником. Он одинокий, вы холодная, между вами либо работа, либо какая-то взаимопомощь. Здесь скорее об этом. Ну, то есть он в перспективе не видит, что у него будет шанс, либо ему дадите, или у него будет возможность построить с вами какие-то отношения. Не более чем рабочие, либо взаимовыгодное, да, то есть, ну, как бы, я тебе готов помочь, если вы одинокая женщина, допустим, да, ну, тебе надо что-то привезти, хорошо, я привезу. Он не видит перспектив, он не видит развития, поэтому тут успокойтесь и разрешите ему быть другом, да, я так понимаю, хорошо, если вы подпустите его, скажем так, на дружбу, но вы и так общаетесь, он и так один из. Я тогда не понимаю, зачем он приходит, то есть похвастаться чем-то. Ну, вы так и спрашивали, какой-то мужчина на пороге. Вот идет какой-то мужчина, с которым вы не хотите строить отношения, идет похвастаться. Давайте спрашивать, чем будет хвастаться. Очень похоже на то, что если он с вами делился еще и своей какой-то личной жизнью, то он расстался с некой королевой жезлов. Да, здесь может быть такое, потому что королева жезлов, карта расставания и карта мир завершения. То есть здесь может быть он развелся, расстался, съехал, уехал. Зачем это вам? Я не знаю. Кто такая королева жезлов? Я не знаю. Это может, кто она ему? Они вместе... нет, чувства были. Ну, скажем так, здесь какой-то роман скорее. Тут был какой-то роман, почему он вам с вами будет это делиться. Может быть, вы действительно ему друг, может быть, у вас доверительные какие-то отношения. Очень похоже на то, что они проводили вместе время, очень приятно. Ну, как бы там было карта дурака, это было несерьезно. Поэтому, может быть, он просто сейчас свободен, освободился, и вот придет к вам, а вдруг, глядишь, счастье улыбнется. Ну, улыбнется или нет, не знаю, напишите в комментариях, подпустите ли вы его, или это действительно какие-то дружеские отношения. Я вам желаю удачи, взаимной любви, всего самого-самого наилучшего. Давайте посмотрим, что ждет королева мечей. Итак, королева мечей, давайте посмотрим, какой мужчина идет в вашу жизнь. Кто это будет? Кто на пороге? Кто объявится? Кто позвонит? Кто напишет? Кто приедет? С кем познакомитесь? С кем познакомят? Новые или бывшие? Итак, что там вас ждет в личной жизни? Кто стучится в вашу дверь? Кто ломится в нее? Ну, дай бог, чтоб ломились. Карты перевернулись. Ломится один из... Дурак какой-то, короче говоря. Дурак какой-то ломится. Нет, но вы этого дурака ждете. Это король кубков. Ну, скажем так, вы этого дурака ждете. Он для вас, может быть, любимый мужчина. Хотя вряд ли. Здесь, может быть, вы относитесь к нему как к мужчине эмпату, тонкой душевной организации, либо же мужчине, который подвержен перепадам настроения. Также, может быть, мужчина выпивающий. Да? То есть вы посмотрели, знаю я таких, алкаш будущий. Допустим, да, то есть может быть об этом. Вы относитесь к нему как к одному из толпы, как к одному из ухажеров. Дурачок, моложе, глупенький. Да, вы знаете, что он за вами наблюдает. Он, возможно, говорил, что вы ему очень нравитесь. Этот мужчина пытался привлечь ваше внимание, но где-то подсознательно вы его ждете. Здесь все же семерка мечей в данной колоде говорит о том, что женщина сидит в ожидании. Даже если вы показываете свою незаинтересованность или сами себя обманываете, что нет, не нужен 300 лет. Нужен. Каким бы дураком он ни был, но тем не менее нужен. Здесь идет король кубков, мужчина водного знака, повторюсь, либо все же это мужчина слегка выпивающий, а может и не слегка, или же мужчина эмпат, тонкой душевной организации, творческой профессии, может быть, немножко неуравновешен психически, либо эмоционально. Такое тоже бывает. Это мужчины, которые подвержены всплескам эмоций. С чем идет, зачем идет? Готов кинуть вас в повозку, увести. Он вас выбрал, он вас любит, он горит вами. Ух ты, прям свадьбу будет предлагать. Что-то я не верю. Я злой таролог, что-то я не верю, что он будет предлагать свадьбу. Возможно, совместное проживание, либо приезжай ко мне домой. Это карта дома. Что это? Ну, после расставания, кстати, да, возможно, сбежал сам, а теперь решил вернуться. Чего ж ты решил вернуться? Я теперь хочу все правильно сделать. Я за тобой наблюдал. И что ты увидел?
Ох, дьяволица. Хочу, горю. А ты ж думаешь, что тут ломаешься. Ой, насмешил, честно, насмешил. Очень похоже на то, что мужчина действительно наблюдал за вами, нравитесь вы ему, хочет сделать все как будто по иерофанту все правильно. То он какой-то сценарий себе нарисовал. Иерофант это подобным по сценариям правильно, либо же действительно, может быть, жаждет в брак вас повести, но здесь скорее горит. Здесь дьявол, пятерка пентаклей, бездуховные отношения. И рыцарь жезлов говорит о том, что хочет, ну просто чешется, не может, просто свырбыть аж все. Но хочет преподнести себя как можно в лучшем свете, потому что понаблюдал за вами, поизучал, возможно, действительно где-то длительное время следил. И вот ты решил, что нужно, значит, так не пойдет, да, вы явно на такой развод по дьяволу не пойдете, значит, надо идти по иерофанту. Нужно показать себя с красивой стороны. Давайте посмотрим, какие у него чувства к вам, потому что, ну, вот как-то похоже, что картинка одна, а внутренность другая. Чувства, эмоции. Ну, пока не знает. Он действительно, возможно, с многими общался, у него есть много общения, но с вами он чувствует очень гармоничные отношения. Вы действительно подходите друг к другу, у вас может быть много общих интересов, вы, ну, комфортно с вами, не знаю, удобно с вами, подходите вы ему, ну, пока повешенный. Кстати, возможно, на вас завис, да, о чем повешенный? Не, он пока отшельник, он пока думает. Что думаешь-то? Решаю, король мечей, решаю. Так что в чувствах что, повешенный? В жертве? Вы императрица. Вас еще надо добиться. Вот почему он иерофант это включил. Вы непростая. Вас нельзя просто так вот поэтому, да, по пятерке пентаклей по попке шлепнул и погнали. Нет, вас нужно добиваться красиво. Вы императрица. Вы женщина для брака. Вы женщина серьезная. Вы женщина, за которой нужно красиво ухаживать. И ты решил красиво ухаживать. Да, страшный суд. Я буду звать, буду говорить о переходе на другой уровень, о браке, о семье. Насколько искренне это будет зов? Нет, сами видите, да? Я злой таролог, я хочу вас уберечь от каких-либо переживаний. Нет, на самом деле будет носить маску. Зачем? Ну, потому что он пажик, потому что он незрелый, потому что он привык, чтобы девчонки за него дрались. Там может быть смазливая личка, но не более того, да? Здесь скорее об этом. Нужен ли он вам? Давайте спросим совет карт. Что вам с ним делать? Ну, скажем так, вы можете с ним, конечно, повстречаться, но он как гулял, как ходил, так и будет ходить. Он в конечном итоге может вам разбить сердце. Поэтому здесь скорее карты говорят о том, что выбор, конечно же, за вами. Ну вот шестерка жезлов говорит о том, что ваши встречи в конечном итоге приведут к разбитому сердцу, потому что, ну, ходок. Тут низкая самооценка. Вот опять же, смотрите, здесь, может быть, он вас добивается, потому что видел, что вы уже кого-то нашли. Либо думает, что вы кого-то нашли, что у вас уже встреча, свидание. Здесь, да, моя, и все, будет моя. И когда добьется, потеряет интереса. Что, а как? Давайте так, если вы в нем заинтересованы, если вы вступите в эти отношения, куда они приведут? Боюсь, что вы влюбитесь, а он-то нет. Туз кубков, да, он будет петь о любви, будут встречи, свидания, будет пытаться вас привязать. А вы действительно гармоничная пара, у вас много общего интереса. Но рыцарь на белом коне это он, а вы королева кубков. У вас чувства будут более глубокие, у него более поверхностные. Да, рыцарь кубков влюбленность, не спорю, это не пажик, это уже влюбленность. Но вы королева кубков, а он рыцарь кубков.
Хотя король кубков уже лежит на столе, более старшего аркана нет. То есть перспективы с этим человеком. Мир. Здесь, скорее всего, вы все же не захотите в конечном итоге. Здесь завершение будет, потому что женщина не хочет, женщина отталкивает двойку кубков, хотя он будет вам ее предлагать. Очень сложные отношения. Здесь и мужчина толком не знает, что он хочет. Жезл-то понятно, вернуться, потому что взвесил все за и против, хочет интима, хочет вернуться. А по справедливости что это? Вы очень ценный кадр. Ну вот хочет, ну вот горит, вот должна быть моя. Здесь может быть, знаете, вот это вот моя будет. Вот будет моя и все. А добьется, потеряет интерес. Очень сложный экземпляр. Я бы вам все же посоветовала либо на личную консультацию, либо очень осторожно с ним себя вести. Потому что может быть такое, что нужно будет и самой быть прекрасным манипулятором в этих отношениях, чтобы, да, здесь они могут перерасти в нечто более серьезное, но это очень тяжелый труд, это очень тяжелая работа. Здесь нужна битва титанов буквально, чтобы этого мужчину утащить в брак, скажем так. Нужен ли он? Стоит ли он таких усилий? Я не знаю. А я вам желаю взаимной любви, всего самого наилучшего. Давайте посмотрим, что ждет королеву кубков. Итак, королева кубков, водные знаки, я вас приветствую. Посмотрим, какой мужчина идет в вашу жизнь. Новый, бывший. Кто позвонит, кто напишет, кто объявится, кто придет на порог, кто постучится в вашу дверь, либо в ваш телефон, в вашу почту. Итак, может это какой-то загулявший бывший, может это новый, может сосед вдруг окажется влюбленным в вас. Кто на пороге? Какой мужчина идет в вашу жизнь? Так. Император. Император. Но опять бывший. Мужчина, от которого вы сбежали, потому что он вел себя очень фамильярно. Император, мужчина властный, сильный, это не обязательно бывший, это может быть мужчина, который когда-то пытался вас соблазнить, вы от него сбежали. Но не понравился, как он. Кстати, властный, поэтому не обязательно... Ага, а на дне-то оказалась императрица, смотрите, я хотела положить императрица, романтика. Вы хотите романтики, он скорее, да, хочет по-быстрому. Хотя говорит вроде бы о чувствах и хочет вернуться, но только ради интима. Хотя взвесился за и против. Очень гармоничная пара. Подходите друг к другу как... Да, вы подходите ему как королева Пентаклей. Женщина надежная, стабильная. Женщина хозяйственная, удобная, такая теплая. Для брака подходите. Не погулять. Так, император. Император либо Овен, император либо властный сильный мужчина. Ну, вот здесь явно вы от него сбежали, потому что он пытался вас соблазнить. А может быть, этот мужчина просто пытался, да, ну, как-то флиртовал не очень хорошо. Здесь, видите, лицо женщины не очень довольно. Мужчина как султан себя ведет, да, да еще и рядом император. А женщина вот прям чувствует, что ее хотят. Перевернулся туз жезлов, поэтому здесь явно была неприкрытая страсть. Желание. Была ли это страсть, не знаю, с вашей стороны. С его стороны это было неприкрытое желание. Вам это не понравилось. Хотя вам понравилось, судя по всему, да, вам понравилось, как он ухаживает, что он говорит, и вам понравилось, что вы ему нравитесь. Он много говорил комплиментов о том, как вы прекрасны, как он в вас влюблен. Это вам понравилось. Что ж, давайте спрашивать, что возвращается-то, что хочешь? Император, милый, дорогой, что хочешь? Ой, будет звать на страшный суд, будет говорить о том, что ты, дорогая, мне по судьбе, я готов. К чему ты готов? Угу, разжизываю. Горит у него что-то там в штанах. Будет манипулировать. Маг
манипулятор, не верьте. Будет говорить о том, что созрел к серьезным отношениям, хочет перевести отношения на другой уровень, на самом деле манипулятор. И рыцарь жезлов говорит, конечно же, о том, что горит у него где-то там у штанях, поэтому не верьте. В чувствах что? Он одинокий полк. У него много таких знакомств и общений, он действительно ведет активную социальную жизнь, много, может быть, даже там, не знаю, ходит куда-нибудь на трешу и там с девчонками общается, много в интернете, но, честно говоря, ничего подобрать не может. Его либо все рубят, либо он острый на язык, да, может быть такое. Может быть, все общение заканчивается как-то негативом. Ну, может быть, девочки такие, да, с коронами на голове. Вы, может, попроще. Не зря же вы выпадали там королевой пентаклей. Женщины удобные для брака, а женщины теплые, надежные. Да, то есть, ну, без, как они говорят, это без загонов, да, тут такая. А он одинокий волк. Хотя ищет, рыщет, конечно, но что-то как-то ничего не получается. Хорошо. Возвращается, потому что хочет. В чувствах вообще непонятно что. Какими ты видишь отношения в перспективе? Ой, будет рассказывать, взявшись за руку, серьезно надолго, до самой смерти, сам потом сбежит и охладеет. Ну, молодец. Я же говорю, манипулятор чистой воды. А тебя не волнует, что нашей королеве кубков ты сделаешь больно? Нет, он думает, что вы не королева кубков. Он думает, что вы королева мечей. Вы и так холодная. И вам больно сделать-то, сейчас. Вы еще кому хочешь можете что-нибудь там подрезать. То есть действительно не понимаешь, что женщине не больно? Вы знаете, здесь, может быть, он уже вам что-то предлагал, что-то серьезно намекал, говорил. А вы повели себя как королева мечей. Он предлагал вам, я король Пентаклей, готов взять за тебя отношения, за тебя ответственность. Предлагал вам двойку кубков, партнерство, взаимную любовь и даже справедливость. Да? Может быть, законный брак. Может быть, говорил о том, что я взвесился за и против. Я готов тебе предложить партнерство, я готов тебя обеспечивать, я готов взять за тебя ответственность, я готов стать твоим мужем. Вы повели себя как королева мечей. Вот теперь он, судя по всему, будет играться вами. То есть вы его отвергли, ущемили самолюбие. А это император. Здравствуйте. Сейчас императору-то потоптаться по больному-то самолюбию. Угу. Кто посмел? Нельзя, что вы, нельзя. Хорошо, можно ли исправить ситуацию? Давайте спросим, как вы к нему относитесь. Потому что, может, он вам 300 лет не нужен. Как вы к нему относитесь? Ну, нужен. Туз пентаклей. Да, вы видите себя с ним в браке. Но вот опять же, да, тройка мечей, что-то как-то не сложилось. Здесь либо был у вас еще один вариант, либо же тройка мечей, да, вот. Да, башня. Что-то не сложилось. Что-то как-то то ли не на ту лошадку и вы поставили, то ли вы ему не поверили. Хотя для вас он ценный экземпляр, вы видите себя в нем. С ним королева Пентаклей, тоже видите себя с ним в браке, тоже видите себя с ним, что это мужчина, на которого можно положиться. То есть вы, судя по всему, друг друга не поняли. А теперь он вам будет мстить. Можно ли исправить ситуацию? Вы знаете, можно, но это будет очень-очень сложно. Потому что, он хочет этого, будет вас водить за нос, будет за вами наблюдать, будет вести себя, возможно, как пашек, да, незрело. То есть, как короля Пентаклей, который предлагал вам некую стабильность, вы его отвергли, он теперь ведет себя с вами как паш. Не буду брать за тебя ответственность, я буду сам мальчишкой. И будет вести себя как паш как-то тогда, ну ладно, хочешь по легкости, погнали, да, погнали по попе хлоп и поехали, и хоху.
А на самом деле потом, но это будет сложно, сразу говорю, потому что длительное время будет наблюдать, и потом поймет, что вы очень подходите. Тут вот это негативное отношение какое-то, то, что между вами произошло, какое-то недопонимание, его очень сложно будет исправить. Стоит ли за это, ну, то есть овчинка-вычинки стоит или нет, ну, как бы сложно сказать, не знаю, это не личная консультация, тут копать нет смысла. Ну, однозначно карты говорят о том, что да, тут вот тонкая грань, очень сложный вариант. Сегодня как-то вот королева кубков тут явно. Хорошо. Итог ситуации. Давайте попробуем немножко заглянуть в будущее. Может, не для всех, но все же. Если вы дадите этому мужчине шанс, куда могут привести эти отношения? Встречи, свидания будут, но в конечном итоге вы будете понимать, что вы одна из тех, кто дерется за этого красавчика, за этого императора. Он разобьет вам сердце. Поэтому шлите в сад, если это, конечно, возможно для вас, сразу. Если пошлете в сад, как он отреагирует? Мне просто интересно, да, ущемленный и самолюбие императора, как он отреагирует? Он будет стараться вам показать, что ну и зря. Ну и зря. А видишь, а я нравлюсь другим. Будет вести себя очень ярко. Здесь очень может быть, что наоборот, начнет вас добиваться, будет наоборот хвастаться своими какими-то доспехами, да, какими-то успехами, будет предлагать поездку, я готов тебя увести, я готов за тебя бороться. Но это сложный император. Император Паш, да, то есть незрелое поведение, но император. То есть, судя по всему, есть какая-то база, но в личных, ну, допустим, да, уже там глава компании, а в личных отношениях мальчишка. Но нет у него опыта. Либо тут ведет себя глупо. Такое бывает и с женщинами тоже. Женщина, которая владелец бизнеса, да, у нее там корпорация, компания, а с мужчинами, ну, глупая. Потому что влюбляется и все, теряет голову. Здесь очень может быть. То есть, то есть совет, тогда давайте спрашивать совета, как себя с ним вести лучше. Ходите на свидание. Позволяйте ему за вами ухаживать, ходите с ним на свидание, делайте первые маленькие шаги. Пусть добивается, пусть бегает на свидание, таскает букеты и пытается завоевать. Вот такой расклад, вот такой совет вам дали карты. А я вам желаю удачи, взаимной любви, всего самого наилучшего. До новых встреч. Пока-пока.